Здравствуйте, я Кира. Здравствуйте, я Захар. Здравствуйте, я Вадим. Здравствуйте, я Настя. Здравствуйте, я Катя. Здравствуйте, я Юля. Здравствуйте, я Эля. Здравствуйте, я Ростик. Здравствуйте, я Олег. Привет, я Артур. Привет, я Лиза. Привет, я Настя. Здравствуйте, я Настя. Привет, я Адана. Здравствуйте, я Ле. Здравствуйте, я Кристина. Привет, я Карина. Привет, я Сережа. Привет, я Максим. Здравствуйте! Вас приветствуют ученики школы номер 100 имени Антона Семеновича Макаренко. Здесь учатся более 500 человек. Русские, украинцы, армяне, грузины, азербайджанцы, немцы, евреи, поляки, молдаване, чехи, цыгане, греки, татары. Мы живем в Я думаю, вы догадались, что я занимаюсь индийскими танцами. Я учусь в школе номер 100 в 9 классе. Мне нравится дарить людям свои эмоции, чувства, любовь и передавать их через танец. Я учусь в интернациональной школе, в которой учатся дети разных народов. Вадим, я учусь в пятом классе. Здравствуйте, меня зовут Эра, и я тоже учусь в пятом классе. Здравствуйте, меня зовут Ваня, я тоже учусь в пятом в классе. Мы все учимся в самой лучшей школе номер 100! Привет, меня зовут Саманта, я учусь в четвертом классе школа номер 100. Привет, меня зовут Витя Ченнемо. Я учу в четвертом Б-классе в сотой школе. Мне нравится в сотой школе, что у меня тут много друзей. Привет, меня зовут Настя. Привет, меня зовут Богдан. Мы навчаемся у четвертом классе в сотей школе. Мы хочу, Микола, пожать вам гарно, в школе. Тут дуже цікаво. Здравствуйте, меня зовут Севан Баган. Здравствуйте, меня зовут Севан Я уже учусь в этой школе 6 лет. Мне в этой школе очень комфортно, она мне очень нравится. Если вам, вам индит за шотландию, без там все Здравствуйте, меня зовут Коваль Кристина. Здравствуйте, меня зовут Мамедова Варенья. Здравствуйте, меня зовут Коваль меня зовут Зава. Мы ученики сотой школы из разных классов и являемся солистами детского цыганского театра Джитанос. Нашим девизом является такое стихотворение: Цыганская душа свободная как птица, она летит туда, где можно веселиться. Она летит, летит, не заведяя свой полет, она.